За период независимости нашего государства я десятый министр внутренних дел. Юрий. Значит, если посмотреть этот период, то можно понять, что немногим более там, двух лет каждый из министров в среднем проработал на этой должности. Вот эти смены быстрые, если посмотреть на то, как изменилась система Министерства внутренних дел, можно сказать, что положительно, положительного эффекта быстрые смены руководителей Министерства позитивного эффекта не дали. Каждый, кто приходил в Министерство внутренних дел, безусловно, ставил перед собой задачу, цель навести порядок. Все понимают прекрасно, что вот того порядка, который должен быть в Министерстве внутренних дел, его нет. И каждый министр, приходя на эту должность, он хотел навести порядок. Чтобы было меньше жалоб, обращений, заявлений на неправомерные действия сотрудников милиции. Потому что такие жалобы и обращения, они в системе Министерства внутренних дел были всегда.